Ребята, всем привет! У меня наконец наступил мой долгожданный 2-недельный отпуск, и мы поедем в Республику Карелия. Решили с друзьями сплавляться на байдарках по реке Черкакей. Она достаточно известная, байдарки у нас есть, экипаж набрался. Короче, едем на 2 недели. Буду здесь снимать блог для вас. Поедем на машине, 1300 километров впереди. Стоило въехать в Карелию. Летом надо ехать в Карелию. Проезжаем мост через реку Волхов. Он полностью поднимается вместе с железнодорожным полотном. И когда он разведен, под ним могут проходить более высокие суда, чем обычно. Мордор. И первая остановка у нас будет в Сегеже, а так поедем как бы прямиком, возьмем с собой завтрак, обед и ужин в машину. Поедем до города Сегежа. Он известен своим целлюлозно-бумажным комбинатом. Не знаю, знаете ли вы. Я думаю, что ночуем мы там в палатках на берегу озера Линд-озеро. Короче, наша первая ночевка. Озеро вблизи поселка Сегежа. Мы сейчас должны встречать с поезда наших друзей. А мы проспали будильники и только сейчас выезжаем. Такая вот тишь, гладь, пасмурная погода. В Москве было плюс 30, а тут дождь и очень холодно. Так, ну что? Это как в анекдоте, а теперь со всем этим нам надо взлететь. До начала маршрута, он еще называется «Стапель в водных походах», мы ехали 130 километров на грузовичке от поселка Сегежа до Тикши. Отдых у нас планируется по системе All Inclusive, связи никакой не будет, ни телефонной, ни интернета, целых 2 недели. Вообще кайф. Кушать будем сами готовить на газу, не на костре, это уже довольно лакшери условия. Берем с собой газовые баллоны, берем с собой такие походные плитки. Что у нас будет? Греча, будет рис, тушенка, макароны, всякое такое. Короче, класс. И спать, конечно, в палатках будем. Надеюсь, там скалы не очень жесткие. Найдем себе мягкий мох, чтобы бока не отлежать. На реке мы приготовили обед и параллельно начали надувать байдарки. Хорошо, что это нужно делать 1 раз в поход. Питание у нас планировалось максимально простое. На завтрак гарнир со сгущенкой или с тушенкой на выбор. На обед суп с тушенкой. И на ужин гарнир с тушенкой. Поели. Едем. Кто-то гребет. Вроде тебя видно, я тебя вижу в отражении. Я еще тоже возьму весла. Честное слово. Так, вон наши друзья. Саня, вся надежда на тебя. Ух ты, рыба. Рыба! Да, вещей у нас с собой действительно немало. Как минимум у нас бензопила и тушенка, например, в железных банках. Но хорошо, что с этим всем нужно плыть, а не идти пешком. Так. Йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо. Так. Ой, держу. Но я боюсь что-то. Саня, я боюсь. Ну а мы плывем дальше. У нас впереди 12 порогов. Сегодня от 0 категории сложности простых до 3 категории. К таким порогам мы готовимся, привязываем все вещи. Все нормас. О да, мы его прошли. Блин, круто. Страшно? Мы прошли... Так, я забыла название. Танго. Что-то такое танго. Когда только-только прошли порог, и водичка льется через край. Перед вами порог, поворот. Кривой. Не повернул, не прошел.
А что, она тяжелая такая? Она неудобная. А, вау, какая она длинная, красивая. Молодцы! Ну как, ваши ощущения? Вообще молодцы! Прям, Вы молодцы! прям круто! Вы прям очень чистенько прошли. Все! Мы вообще просто Но при этом прошли очень чистенько. как я и хотела! Порог кривой. Спалось в палатках вполне комфортно. Мы успевали занимать стоянки уже с готовыми столами, пенечками, чтобы посидеть, с костровищами и даже с походной баней. А в такую небольшую палатку можно положить разогретые на костре камни, погреться там и даже после этого пойти купаться. Готовили мы в основном на газу, потому что это быстрее, чем на костре, и не нужно пытаться из сырых дров сделать костер. Да, закаты на реке действительно великолепные. Здесь, на высоком берегу, мы останемся. Рядом есть баня, и здесь у нас будет однодневка. Сегодня жара! Сань, снимай жилет! На этой стоянке есть традиция оставлять табличку с названием своего города. У нас было 3 из моего родного города Троиц. Каяк классный. Главная фишка Карелии – это обилие гнуса, комаров, слепней, мошек. Все они тебя кусают, кровь сосут. Поэтому мы накупили с собой самого яростного средства от всех этих летающих москитов, чтобы спасаться. Маленького ребенка. Кстати, меня тоже укачало. У меня прям невероятно длинная байдарка, которую вообще ни в одно горизонтальное видео невозможно уместить. На дневке мы сходили в баню, поиграли в волейбол и играли в настольные игры. У нас с собой был Румикуб и Мачи Кора. В это время очень сладко пах в лесу цветущий вереск. Плывем, короче. Ну что же, маршрут мы успешно прошли, без травм, ни разу никто не перевернулся, нам не надоела тушенка, мы смогли пройти все бочки и валы, выучить много новых терминов. Мы вернулись домой, это был такой детокс от интернета, от связи, только настолки, физуха, подкачались, пока гребли целыми днями или там таскали байдарки вверх по порогу. Я была впервые на таких сложных порогах, до того я была на слабеньких таких, но вот 3-я категория – это класс. И для первого раза даже вполне, да, если вы спортивный, у вас нормальная байдарка, то самое то. Так что мне очень понравилось. Чурку-Кемь однозначно рекомендую, река интересная,
Пороги перемежаются с озерами, но вы не успеваете заскучать, как опять вас тащит порог, и вы по нему сплавляетесь. В общем, очень круто.